Хакасию идет метель. Гидрометцентр прогнозирует, что южный циклон занесет в республику снег и сильный ветер. Специалисты гидрометцентра говорят, что усиление ветра до опасных штормовых значений не редкость, когда приходит циклон с юга. Как правило, он сопровождается обильным снегом. Холодный фронт с юга уйдет из Хакасии после 19 ноября, но тепло уже не вернется. Зайдет холодный воздух с севера. Ночные температуры у нас понизятся местами до 25 градусов мороза. А дневные температуры тоже будут отрицательные в пределах -7, -12 градусов.